давай, об коленку. Оп! Ой! Друзья, всем привет! Подготовил заготовочку. И сегодня мы с этой гигантской болванки будем делать нечто потрясающее. Давно вынашивал технологию изготовления всевозможных импеллеров и крыльчаток на токарном станке. И вот вроде бы наладил станочек, и мы можем попробовать. Ну а для начала сама суть техпроцесса. Любой токарно-винторезный станок может нарезать всевозможные резьбы. Но обычно шаг резьбы довольно-таки маленький. Хотя мой станок, как здесь написано, может нарезать до 128 шага. Это довольно-таки гигантский шаг, я вам скажу. Но, как я не пробовал настраивать вот здесь этими рычагами, больше чем 25 миллиметров у меня не получалось. А для того, чтобы делать импеллеры, нужен большой шаг. И, собственно, что мы делаем? Мы лезем в гитару. Туда, где у нас расположены шестеренки. Собственно, то самое передаточное число, которое задает шаг подачи или шаг резьбы. Я здесь всего лишь две шестерни переменил местами. Маленькую, которая стояла здесь, поставил вниз. А большую отсюда перекинул вот сюда. И теперь у меня шаг резьбы получается до 150 миллиметров. Но одним шагом здесь не обойдешься. Придется кое-как изощряться и делать, скажем так, многозаходную резьбу просто очень огромного шага и определенного профиля. Попробую для начала сделать трехлопастной импеллер, а там посмотрим, может и до многолопастных крыльчаточек доберемся. Но это уже в следующих, скорее всего, видео. Итак, погнали, а в процессе будем разбираться с технологией. Ну, а теперь начинается магия. Ставим вот эту ручечку в 4-е положение. Максимальное. Здесь мы в максимальное ставить не будем, потому что 150 миллиметров шаг это очень много. Здесь мы поставим на 2. Ну и здесь нужно 1:8 сделать, чтобы оборотики были маленькие, а подача большая. А подача останется, точнее, та же самая. А оборотики в 8 раз меньше. В итоге ход резца будет больше. Ну вот. Как-то примерно так это все выглядит. И теперь смотрите, что происходит. Включаю станок. Патрончик крутится медленно, а ходовой винт просто с бешеными оборотами. Он даже масло начинает бросать на стенки. Поэтому надо оборотики делать очень маленькие. И даже при этих оборотах будет очень быстрый ход. В общем, можно начинать резать. Для начала хочется сделать разметку под 3 луча. Для этого я нехитрыми математическими вычислениями сделал выводы, сколько нужно крутить оборотов. И, наверное, закрашу полосочки какой-нибудь краской, чтобы потом не ошибиться. Итак, начинается магия. Шаг 115 миллиметров, значит, получается, нужно делать проходы по 38-33 миллиметра. Так, забыл я поправить малые салазки, и теперь как бы берет оно здесь не очень хорошо. Ох, чувствую, долгое дело будет, но я готов побеждать. Первые подходы сделаны. Видно, что отсутствует уже некое количество металла. Но, друзья, естественно, выяснилось, что резец неподходящий. Надо делать какой-то скошенный вот так под углом, чтобы он мог также под углом и резать. Потому что этот затирает, и даже вот уже 2,5 мм глубина с каждой стороны, то есть на диаметр 5 мм, уже, в общем-то, ему недоступно. Потому что здесь я не могу по-человечески выбирать.
И вот так нужно точить до посинения. Сделал новый резечек, более такой плоский. За 3 захода одну дорожку получается сделать. Плюс сделал очень большой здесь скос, чтобы как бы под угол подходило. Но все равно не знаю, друзья, сколько мне придется этим заниматься. Такое чувство, что дней 5-6 буду делать эту крыльчатку. Вот это взялся я за проектик. Зато получается просто офигеть какая красота. Если не ошибусь за эти все 6 дней ни разу и сделаю качественную деталь, то это будет успех, я думаю. Ко второму проходу я уже приноровился более-менее. И дело пошло значительно быстрее. Стоит еще немножечко уделить время резцу, поднастроить его. Ну, в принципе, пока режет, грубо обдираю. Потом, когда будем на чисто ее обрабатывать, друзья, тогда надо будет, конечно, подработать. Работка получается полуручная, но я уже адаптировал. Вот что мы имеем после второго прохода. Уже начинает вырисовываться некий шнек. Здесь я сделал утолщение, потому что так легче нарезать. Потом буду чистовым резцом обрабатывать. Надо его, конечно, будет еще сделать, изготовить, но думаю, все получится. Если, опять же, нигде не ошибусь. Итак, продолжаю дальше, заглубляюсь на 10 мм на диаметр. То есть снял уже, получается, 20 мм. Получается вот такая красивая стружечка. Закончил черновую обработку. Теперь нужно денечек отдохнуть, восстановить моральные силы и продолжить делать чистовую. Работы, конечно, вот уже на данный момент проделано просто колоссальное количество. Обратите внимание, как шаг винта изменяет угол на разных диаметрах. Видите, здесь он вот так, а на дне, там где он прикасается уже к валу, ну так сказать, средняя часть, он под другим углом. Получается идеальный шаг винта. Это очень круто, очень здорово. И вот на таких простейших технологиях, наверное, основывалась раньше вся вот эта вот винтовая промышленность. Ну, только лишь, наверное, с той разницей, что делали либо фрезой, либо еще как-то. Вообще это на самом деле шнек. Но так как я собираюсь его профилировать, я беру на себя право называть его импеллерной крыльчаткой. Потому как импеллер примерно так же выглядит, но у него средняя часть коническая. Я так подумал и решил сделать наружную часть конической. То есть, а в принципе, какая разница, правда ведь, ребят? Ну и немножко гипноза, как оно вращается. Делаю уже так несколько недель. Просто очень быстро псих накрывает, и я заканчиваю работы. Ну а так, друзья, добрался уже до чистовых проходов. Вот уже одна сторона абсолютно обработана. Осталось обработать еще 2 здесь и с обратной стороны и по центру. Ну, короче, работы еще все-таки много. Еще, наверное, на несколько недель. Вы-то, наверное, будете думать, что ха! И готово. Но не совсем так. Причем съем металла здесь сейчас будет невиданный доселе. Около 8 сантиметров с диаметра съем будет производиться. Сейчас уже через несколько секунд дойдем до этого. Ну а я пока продолжу свои недели наращивать. Ну а теперь то, о чем я говорил. Смотрим, наблюдаем, как режет всей шириной резца. Не быстро, конечно. Подачка 0,05 миллиметров.
Но режет же. Режет. Таким образом вывожу в размер, чтобы было идеально точно. Перешел на завершающую стадию. Подбираю дно на детали. Делаю некое скругление. Вот так идет процесс, друзья. Уже полностью автоматизировались руки. Лишних движений не совершаю. Мне кажется, это большой плюс мне будет. Большой задел, когда буду резать резьбы. Многозаходные, да и простые. Работаю уже в автомате. Как вы понимаете, здесь нельзя допускать никаких ошибок. Поставил алмазный резец. Еще пока думаю, делать ли ее на конус. То есть так она лучше будет ускорять жидкость или газ, который будет протекать в межлопаточном пространстве. Еще пока не решил. Если конусную делать, будет сложнее потом корпус делать. Но зато можно будет регулировать зазор. Диаметр контролирую с помощью калибра пробки. Здесь один диаметр чуть-чуть поменьше, другой чуть-чуть побольше. Чтобы можно было укладываться в определенную посадку. Посадка здесь 18 мм А4. Соответственно, смотрим, как это выглядит. Эта часть, которая больше на 5 соток примерно, не заходит. Эта часть заходит спокойно. Видите, как поршень. Похоже на деталь от ракетного двигателя, от насосного агрегата. Мне кажется, там такие штуки точно так же делали на токарных станках. Какая деталь из-под резца. Очень жестко выглядит. Сейчас протру и обсудим это дело. На изготовление этой вещи ушло, получается, 3 недели. В часах не знаю сколько, ну, наверное, часов 20-30. То есть, естественно, не все 3 недели я не отходил от станка. Делал перерывы, ибо кроет псих делать однообразную работу. Съем был примерно по 0,1 мм каждого прохода. Вот теперь посчитайте, сколько здесь было проходов, чтобы выбрать хотя бы вот в одном колодце столько металла. Мне кажется, сотни, а может даже и тысячи. Но получилось, друзья. Я задался целью. И все удалось. Теперь у меня есть еще одна грандиозная цель — попытаться сделать многолопастную крыльчатку. То есть здесь получается 3 лопасти. Если бы я вот так отрезал ее, вот где-то здесь, она была бы похожа на 3-лопастной винт. Ну, то есть как для лодочного мотора были бы такие лопасти. Здесь можно все это дело подзакруглить вручную уже. Ну, а эта деталь, она именно из-под резца. Сделал конусную, чтобы могла разгонять жидкость, увеличивать скорость. Вход на меньшей скорости, выход на большей. Ну и плюс еще можно насадок сужающийся. Значит, какие здесь нюансы есть? Их всего лишь 2. Когда мы делаем проход вот с этой стороны, упирая резец вот сюда, резец, получается, выглядит вот так. Он здесь не имеет угла никакого. Никакого подъема здесь нет. И здесь, в общем-то, нет угла, то есть тут угол 90 градусов. Можно было бы даже тупой угол сделать, потому что, сами видите, под наклоном идет. Так, то есть тут есть щель такая треугольная. И можно было бы даже делать более тупой угол. Ничего этим резцом не закусывает, все идет нормально, потому что винт тянет как бы вот в эту сторону.
а здесь у нас упор. И деталь не может натянуть на себя резец. Но вот здесь, с противоположной стороны, ситуация кардинально другая. Я, кстати, дважды ломал вот такой мощный резец из быстрореза. Один раз я его сломал, потом я его сварил тик-сваркой. Начал резать и по незнанию опять сломал. Незнание заключается в том, что когда мы делаем проход, опираясь на эту стенку, то как раз таки здесь имеется люфт. И если у нас есть какой-то угол, смотрите, что получается. Резец натягивается на деталь. Поэтому я его затупил, этот угол. И сделал так, чтобы как бы вот оно особо не натягивалось, заходило под 90 градусов. По вот этой наклонной поверхности. А если сделать как бы вам показать. Ну вот допустим вот такой угол, да? Вот так. То, соответственно, он втыкается, резец, и деталь, так как она крутится, она натягивает его на себя, и происходит закусывание и обламывание очень мощного резца. Ну, а так, в принципе, других каких-то нюансов нет. Любой токарь, кто сталкивался, сразу мигом разберется, что к чему, если ему, конечно, понадобится вот такая деталь. А я вам скажу, импеллеры для водометов очень дорогая вещь. И мне как-то даже предлагали сделать такую штуковину за немалые деньги. Ну, естественно, меньше, я так понимаю, чем оно стоит. Я бы никогда не согласился делать ее второй раз, потому что, друзья, ну, реально, психом можно стать. Но зато здесь идеальный винт. Вот эта деталь, она даже в твердое тело может вкручиваться. Не говоря уже о вкручивании в воду или в воздух. Вот видите, как шаг здесь. Здесь меньший угол. А там в середине угол гораздо больше. Ну, естественно, двигаясь к центру, он распрямляется. Крутая вещь, друзья. У меня на этом все. Кому интересно, кто хочет увидеть, что будет с этой крыльчаткой дальше. Не знаю, правда, когда это будет. Подписывайтесь на канал. Поддержите лайком. Поддержите просмотром. У меня на этом все. Всем пока. До новых встреч.